А время уже перевалило за полночь, когда я вдруг услышал стук во входную дверь. Это событие уже само по себе необычное. Во-первых, друзей у меня нет, а родственники живут в другом городе. А во-вторых, зачем стучать в дверь, если есть звонок? Подумав, я решил не открывать дверь. Тем временем стук повторился, и, как мне показалось, он был громче предыдущего. Я надел наушники и стал слушать музыку, чтобы не слышать его. Где-то минут через 15 стук стал таким громким, что стал пробиваться через музыку. К нему теперь добавился скрежет, будто кто-то когтями скреб по мою металлическую дверь. Покрывшись холодным потом, я подошел к двери, успокаивая себя тем, что это просто какой-то пьяница перепутал двери и хочет вломиться в квартиру. По дороге я включил везде свет и прихватил Питу, которая стояла в прихожей как раз для таких случаев. Подойдя к двери, я выкрикнул что-то нецензурное, советуя ночному посетителю убраться. В ответ раздалось невнятное мычание и бормотание. Я не стал смотреть в глазок и тем более открывать дверь. Вместо этого пошел к телефону и вызвал милицию, сказав им, что кто-то пытается высадить мою дверь. К тому времени, как они приехали, шум за дверью уже стих. Но я все равно боялся открыть дверь. Они зашли, составили протокол, потом вышли, чтобы еще раз посмотреть на дверь. Одного взгляда хватило, чтобы понять, дверь придется менять. Вмятины размером с кулак и длинные глубокие царапины были весьма красноречивы. Сделав пару снимков, милиционеры уехали, оставив меня наедине с испорченной дверью. Спать в ту ночь я не ложился. Вспоминая тот случай, я радуюсь, что не посмотрел тогда в глазок.